Друзья, поздравляю вас с началом нового месяца. Сегодня 1 мая. С праздником тех, кто отмечает. Возможно, вы уже слышали о том, что неделю назад посольство США в Украине признало, что в нашей стране действуют опекаемые Пентагоном биологические лаборатории. Заявление дипломатов прозвучало после открытого письма народных депутатов Украины об угрозах, которые представляют эти исследовательские центры для украинцев. Однако американцы эту угрозу отрицают и уверяют нас, что работа в этих биологических лабораториях ведется исключительно в мирных целях, а разговоры об угрозах списывают на российскую дезинформацию. Недавно на эту всю историю отреагировал и Китай, сказав, что небезопасно размещать такие биологические лаборатории. А чего вы у себя не разместили? Вопрос. Давайте, в общем, подробно разберемся в этой истории. Смотрите до конца, и все станет ясно и понятно. В середине апреля депутаты от оппозиционной платформы «За жизнь» написали запросы президенту Зеленскому, Денису Шмыгалю, премьер-министру, в СБУ Баканову запрос отправили и министру здравоохранения Степанову. В этом обращении со ссылкой на сербские и болгарские СМИ сообщается, что у Соединенных Штатов Америки есть более 400 биологических лабораторий по всему миру, и в Украине находится минимум 15 из них. Там работают исключительно американцы, и финансируется это все за счет Минобороны США. Лаборатории, по их информации, размещены в Одессе, в Ужгороде, Виннице, во Львове 3, в Киеве 3, Херсоне, Тернополе, неподалеку от Луганска и Крыма. Нардепы отмечают, что функционирование этих биологических лабораторий началось при президентстве Виктора Ющенко. Тогда между Минобороны США и Минздравом Украины были подписаны соглашения о сотрудничестве относительно профилактики технологий полиферации. Это означает разрастание тканей организмом путем размножения клеток делением, а также патогенов и экспертиз, которые могут быть использованы для развития биологического оружия. Приведу цитату из обращения нардепов. Фактически работы в лабораториях ведутся по программе биологических экспериментов. Бюджет составляет более $2 миллиардов и финансируется американским агентством по снижению угрозы безопасности. К этой деятельности подключается и научно-технический центр в Украине. Международная организация, которая финансируется американскими властями и сотрудники которой имеют дипломатический иммунитет. Указанная организация занимается финансированием проектов по созданию оружия массового поражения. Далее народные депутаты указывают, что после запуска этих лабораторий в отдельных регионах Украины начинались вспышки инфекционных заболеваний. Так, в Тернополе в 2009 году возник вирус, вызывающий геморрагическую пневмонию. Ее жертвами стали 450 украинцев. В 2011 году в Украине была вспышка холеры, умерли 33 человека. Через 3 года холеру диагностировали уже 800 гражданам. Еще через год в Николаеве зафиксировали более 100 случаев холеры. Еще нардепы привели такие примеры. В январе 2016 года в Харькове 20 военнослужащих умерли от похожего на грипп вируса. Более 200 были госпитализированы. 2 месяцами позже в Украине было зафиксировано 364 смерти. Причина – свиной грипп того же штамма, грипп, который привел к мировой пандемии в 2009 году. Далее указывают, что в 2017 году в Николаеве была вспышка гепатита А. Летом этого же года аналогичные вспышки были и в Запорожье, и в Одессе. А осенью в Харькове. Далее в обращении указывается, в 2010-2012 годах, то есть уже при Януковиче, власть Украины инициировала проверки, соблюдают ли в лабораториях все меры предосторожности. В результате был выявлен ряд грубых нарушений, которые могли привести к утечке штаммов опасных инфекций. Был даже зафиксирован факт выведения вытяжкой вентиляции в помещение садика. Далее указывается, что в 2013 году Виктор Янукович, будучи президентом, отказался от подобного сотрудничества с США. Но уже в 2014 году Петр Порошенко продолжил его сотрудничество. Депутаты предполагают, что есть некая взаимосвязь между уходом Януковича и
прерыванием этого сотрудничества. Вполне вероятно, что власть Янукович лишился при активном участии правительства США именно из-за отказа от сотрудничества с Пентагоном. Не исключено, что тайная и непрозрачная деятельность опасных иностранных объектов на территории Украины имеет задачу тестирования действия вирусов и бактерий на организмах украинцев. И нардепы, собственно, просят власти разобраться с этим. Так это или не так? Кстати, тема с биологическими лабораториями США в Украине не новая. И непосредственно Ренат Кузьмин, который сейчас нардеп от оппозиционной платформы «За жизнь», ее ведет уже много лет. Известно, что Женевская конвенция 1972 года запрещает производство бактериологического оружия. По этой причине американские военные не производят его на территории США. А зачем? Ведь в мире так много прекрасных испытательных полигонов, как Украина или Грузия, где можно проводить и испытывать на местном населении любые смертоносные вирусы. Достаточно лишь создать военную лабораторию, дать ей безобидное название, типа лаборатория санэпидемстанции, и представить к ней своего куратора, писал Ренат Кузьмин в Фейсбуке еще в 2018 году. Он упоминал эту историю в связи с разоблачениями грузинского экс-министра госбезопасности Игоря Георгадзе. Тот заявил, что один американский центр, который находится в Тбилиси, испытывал на гражданах Грузии некий препарат, что привело к смерти 73 человек. 2 апреля посольство США в Украине ответило на обращение нардепов. Ответ был не нардепом, а как ответ на российскую дезинформацию. Посольство подтвердило, что биологические программы в Украине, да, они есть, и да, их курирует Минобороны США. И это уже само по себе примечательно. Признались хотя бы. Однако, по словам дипломатов, работает Пентагон совместно с нашим правительством. Цель – обеспечение защищенного хранения возбудителей болезней и угрожающих токсинов в государственных учреждениях, чтобы при этом можно было проводить мирные исследования и разрабатывать вакцины. Мы также работаем с нашими украинскими партнерами, чтобы развивать способность Украины выявлять вспышки, вызванные опасными патогенами, прежде чем они будут представлять угрозу безопасности или стабильности, пишет американское посольство в Украине. Дипломаты указывают, что их совместные усилия помогают не допустить попадания опасных патогенов в чужие руки и перечисляют конкретные украинские ведомства, с которыми взаимодействуют. Итак, это Министерство здравоохранения Украины, Государственная служба Украины по вопросам безопасности пищевых продуктов и защиты прав потребителей, Национальная академия аграрных наук и Министерство обороны Украины. Американцы рассказывают, что программа по снижению биологической угрозы при поддержке Минобороны США сотрудничает со странами-партнерами в борьбе с угрозой вспышек самыми опасными заболеваниями в мире. Среди таких партнеров есть и Украина. Что конкретно делается в этих лабораториях, дипломаты описывают очень обтекаемо. Проводятся некие исследовательские партнерства и меры биологического наблюдения. Но некоторые описания проектов все же приводят. Итак, они там еще оценивают риски вирусов, потенциально переносимых перелетными птицами над Украиной, следят за распространенностью Крым-Конго, геморрагической лихорадки и хантавирусов в Украине и потенциальной потребностью в диагностике у пациентов с подозрением на лептоспироз. Контролируют распространение вируса африканской чумы АЧС у домашних свиней и диких кабанов в Украине. Исследуют геном, проводят биологический надзор за АЧС и региональную оценку риска на местах. Затем американцы приводят еще несколько интересных фактов. А именно, что они модернизировали многие лаборатории Министерства здравоохранения и Украинской госслужбы пищевых продуктов и защиты потребителей. А буквально в 2019 году началось строительство 2 новых лабораторий в Киеве и в Одессе. Еще одна часть американо-украинского сотрудничества – это научное менторское письмо. То есть представители США
учат украинских коллег готовить публикации для получения в дальнейшем грантов. В завершении всего американцы пишут, что подобное американо-украинское сотрудничество нужно для глобального мира и процветания путем уменьшения рисков, связанных с химическим, биологическим, радиологическим и ядерным оружием. В интернете информации об американских биологических лабораториях на территории Украины немного. Одно время о них писали болгарские и сербские сайты. На их данные в своем запросе ссылался и Ринат Кузьмин. Так болгарские журналисты публиковали карту расположения этих биологических лабораторий США в Украине. Журналисты также публиковали документы, согласно которым Пентагон финансировал лаборатории в Харькове и Днепропетровске, бывшие СЭС. Одна из них получила 1,5, а вторая 2 миллиона долларов в период с 2010 по 2016 годы. Также в архиве сайта Госдепартамента есть то самое соглашение США и Украины от 29 августа 2005 года. Оно касается сотрудничества в сфере предупреждения, распространения технологий, патогенов и опытов, которые можно было бы использовать для создания биологического оружия. Договор подписали Пентагон и Минздрав Украины, который на тот момент возглавлял Николай Полищук, и в этом документе довольно много интересного. Например, в нем говорится, что Минздрав должен пересылать в Минобороны США копии опасных патогенов, которые появятся в результате исследований украинских лабораторий. Также стороны договорились держать информацию о результатах своей деятельности в секрете, причем если их считает секретными Пентагон, то они автоматически становятся таковыми в Украине. И наоборот, если Украина какую-то информацию засекретила, то для американцев она все равно должна быть доступной. При этом соглашение требует привлекать к этому проекту как можно меньше людей, минимизировать число людей с доступом к информации с ограниченным доступом. Интересная информация также есть о Международном научном центре, о котором рассказывало посольство и которое курирует украинские биологические лаборатории. Судя по документам, и как я уже говорила выше, его работники защищены ни много ни мало дипломатическим иммунитетом. То есть, судя по всему, это крайне важная для США структура. Впрочем, сам факт наличия таких соглашений не является доказательством того, что в этих лабораториях производят и испытывают на украинцах опасные патогены. Но возникает все равно вопрос: зачем американцы открывают столько лабораторий в Украине и вкладывают в это немалые деньги, при этом обволакивая эту тему занавесой секретности и выдавая сотрудникам этих лабораторий дипломатический иммунитет. Да и еще все это под эгидой военного ведомства США. Свое объяснение этому дает журналист Юрий Ткачев. Лаборатории эти занимаются изучением поведения опасных патогенов в определенных региональных условиях с учетом климатических, демографических и иных факторов. Данные исследования можно назвать исследованиями двойного назначения. С одной стороны, они действительно важны с точки зрения оценки угроз распространения того или иного заболевания, той же лихорадки Крым-Конго, и разработки рекомендаций по борьбе с ним. С другой, результаты исследования могут быть использованы при разработке бактериологического оружия для применения в том или ином регионе. В общем, друзья, такая вам пища для размышления. Странно все это и одновременно интересно. Не находите?